Видно, что прям раз человек испугался. О, видишь? Видишь, что? О! Ты реально добил. О, видишь, ты добил. Давай. Ты дотронулся. Ясно, из какой дистанции, видишь? О! Шуби! Давай, видишь, она вышла. Видишь? Ей долго все. О, все равно не бегай. О, я тебе вот вынужу. Так будет или нет? Я догоню. Подошел близко тебе. О, видишь? О, чуть-чуть его бей так. О, отлично. Видишь, что? О, вот я тебя уронил. Куда-то бить. О, молодец. Да, чуть-чуть можно, да, только еще было пробить. Вот идет туда, раз. О, примерно так. Нормально? И примерно. Вот давай еще победим. Давай. Это она идет, а я раз. Понял? Опа, и нога сюда, а это туда идет. А сами в параллель встал я, стойку, а? Вот, попробовали. А теперь нога здесь, и что она делает? А ролик здесь, смотрите, я раз кручу роликом, видно? Вот если палку взять, я кручу. Давай. То есть она пошла, я раз и кручу. То есть, поняли? То есть эффект. Не, как бы не вот так вот, смотрите. И вот силой суем туда, да? А вот подошли вот, к примеру. Вот так. То есть контакт, да? Как качу вот. Примерно так. Поняли, что момент такой, чтобы не самой мышцы, а